центра стратегического обучения СОТО, значит, по один из старших инструкторов отряда территориальной обороны Значит, по сегодняшнему, зачем мы здесь все собрались? Значит, первое, мы бы хотели почтить память погибших наших братьев, которые сложили свои головы во время проведения антитеррористической операции на востоке нашей страны. Значит, ну, естественно, прояснить ситуацию вокруг того же подразделения пивничей, которое сформировано, формируется. Значит, по окончанию пресс-конференции будет молебень о погибших и почти памятник и молчания. Что касается э, батальона пивничей, Ситуация в регионе сложилась таким образом, что почти все, ну, не почти все, многие боеспособные подразделения, как армейские, так и МВД, СБУ, были переброшены для несения службы на востоке нашей страны. Значит, и ну, ни для кого не секрет, что и оборона границы, и, в общем-то, территориальная оборона, в общем-то, хромает у нас. Поэтому было принято решение совместно с военкоматом, с подачей военкомата, по создании батальона территориального ополчения в Пивнич. Значит, те люди, которые в составе значит, вооруженных сил СБУ и МВД отправились на восток нести службу, также за ними последовали патриоты нашего города, которые пополнили ряды национальной гвардии и недавно сформированного батальона Значит, э, те патриоты, которые смогли, в общем-то, ввиду семейных обстоятельств, каких-то э, жизненных ситуаций, смогли э, вступить в эти ряды. Но есть же патриоты, которые, ввиду того, что там, э, ну, не всегда ситуация располагает к тому, что он может уехать туда на восток, он патриот, ну, надо семью, так, так далее, разные бывают разные ситуации. Но эти патриоты есть, они имели желание, значит, Поступить батальон ополчения. Тем более, вы знаете, что недавно у нас в городе были, распространялись газеты очень интересного содержания. То есть, опять же, мы видим ситуацию, при которой вот спасибо военкомату, который дал нам возможность предоставил полк связи для занятий. Предоставил в плане того, чтобы мы могли там заниматься. Неизвестно, когда туда зайдет боевая часть из Крыма. В общем-то, мы там пока занимаемся. На этом, в принципе, полномочия военкомата заканчиваются. Если мы обернемся и посмотрим на другие регионы нашей страны, там Киев, Харьков, Днепропетровск, то со стороны э, властей местных идет полное содействие э, в данных батальонов, которые могут в любой момент вступить на защиту Родины. У нас ну, такое чувство что власть остается безучастной. Такое чувство, что этот батальон нужен для галочки. Но мы же все с вами прекрасно понимаем, какая ситуация в стране. Какая ситуация. И эта ситуация будет у нас продолжаться еще дол долгие годы. Дай Бог мы быстро закончим э САТО. Да. Но тот враг, который считался нам братом, он останется долгие века какой помощи вы ждете от местной власти? Мы не просим, мы не просим ни мандатов никаких, ни портфелей, не просим теплых мест. Дайте нам основной, дайте нам бронежилеты, радиостанции, средства защиты, средства связи. Дайте материальную базу, какие-то массогабаритные макеты оружия, мины и так далее. Это, наверное, дополню, я закончил Меденцев Александр и я заместитель центра тактической подготовки СОТО. В данный момент мы занимаемся подготовкой тех людей, которые сейчас в АТО на Востоке. Занимаемся здесь, ездим на Восток, ездим на базу Останной гвардии. Там принимаем участие. Сейчас сложилась довольно интересная ситуация. Мы десятками, сотнями ждем на Восток бронежилеты, рации, средства защиты различные. Но хотелось бы заметить, что неподготовленному человеку бронежилет особо без надобности. Значит, подготовленный. В нашей организации, в структуре. Структура профессионала. Это сотрудники спецразделения. И они дают информацию людям Я вот взял специально для примера эту штуку показать, например. Это макет мин. Кто не знает такого? Наверное, кто не видел. 90% людей, которые поехали на восток. Такую вещь тоже не видели. Человек наступил, ноги нет, инвалид на всю жизнь. Я обращался, мы обращались в администрацию с просьбой оказать содействие подготовке людей, наших земляков, которые идут воевать на восток. Ну, пустили нас, скажем так, до уровня помощника, замгубернатора, Будем откровенны, нам там сказали прямо, неинтересно, все равно. Мне не все равно, нам не все равно, значит, я пошел в черный рынок, купил за 30 гривен макет, людям показываю, что такое мина, куда это наступать и что с ней делать. И я считаю, что мы, наверное, сберегли какую-то часть жизни, судеб, людских, только за 130 гривен. Хотел бы задать вопрос... Мы сейчас через вас зададим вопрос, я средства вас информации. А потом зайдем и продублируем, наверное. В четверг, наверное, там соберемся все, зайдем и продублируем. Неужели и большая сумма 30 гривен? А ведь нужно много чего. Э -э, наша организация проводила курсы национальной подготовки. Более 500 человек прошло. Как же, материальную базу. Она уже износилась. Это сейчас нормальная просьба. сейчас обращаюсь через вас нормальная просьба. Ребята, там воюют люди, которых кинули бой. Зачастую это просто патриоты, но они часто не подготовлены. Мы просим нашу власть помочь сделать материальную базу и подобных макетов, оружия и так далее. Для того еще раз говорю, чтобы сберечь русские судьбы. Человек пришел домой живым и не инвалидом. Это для примера привело. Такого снаряжения очень много. Из этих 500 человек, которые прошли у вас обучение, какое количество уехало на восток и остальные? Уехали? Мы не считаем. Те, кто подвалило именно положение восток, они уехали на восток. Мы к ним приезжаем, мы приезжаем. Процентом, что ну, в не скажем, но вот лично я поддерживаю контакты с 20 людьми, которые сейчас воюют на Востоке. А Выполняются остальные 480. Я лично. Они здесь? Это те, к которым мы поддаем отношения. Потому что понимаете, что некоторые люди не звонят и не открывают эту информацию, День не стоят, где не находятся. Сколько сейчас есть человек, которые могут Стать на защиту встать дорогу? на защиту здесь, в Чернигове, могут сформировать... Есть вот 100 человек, вот 100 человек, которыми мы занимаемся, которыми мы готовим. Но хочу сказать еще раз, это люди, которые тренируемся мы своей материальной базе, без всяческой поддержки государства, власти. Спасибо, что военкомат дал нам территорию, чтобы где-нибудь в лесу на поляне то мы занимаемся хотя бы той эпохой связи. Больше, в принципе, нам такой поддержки не оказывают. Я повторюсь еще раз слова человека. Нам нужны портфели. Дайте хотя бы на время. Потом сейчас а то закончится. Начнется школы, в которых НВП, ну, это вообще загнул под плинтус. Никакого вообще нету снаряжения. Мы будем со школьниками заниматься. Уже пора понять, что армия нужна. Нужно готовить детей. Вам нужны